посмотреть, отдохнуть, ну и подарить радость людям и поддержать наши узы брака. Что вы ждете от сегодняшнего мероприятия? Ой, я жду ярких эмоций, хочу обязательно посмотреть на то, как две половинки найдут друг друга. А если нет? Это будет очень грустно, и я расстроюсь. А вы верите в любовь с первого взгляда? Так, никак иначе. А вы верите в любовь с первого взгляда? Только честно. Первого и со второго. Вот как можно. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, прекрасные дамы и не менее прекрасные господа. Приветствую всех тех, кто верит в любовь. Сегодня, уважаемые гости, любимые мои друзья, вы сможете своими глазами увидеть, что личное счастье нужно строить самим. И штурманами этого увлекательного вечера, который, возможно, закончится созданием прекрасной пары, будем мы, Олег Цыганков, который наконец-то моими страданиями в пластическом костюме. И непревзойденная Наталья Метель. Ваши аплодисменты, Метель любит аплодисменты. Ну что, представляем наших участников. Я думаю, все уже в нетерпении. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you alone. Boop boop be doo. Now when I was a little boy, at the age of 5, I had something in my pocket, keeps a lot of folks alive. Now I'm a man of 21, you know, baby. We dangerous, we so dangerous. Them can't hide from us. We so dangerous, dangerous. We dangerous, we dangerous. We so dangerous, we so dangerous. Them can't hide from us. Them can't hide from us. We so dangerous, we so dangerous, dangerous. Push them up, we are champion. Push them up, dangerous. Push them up, we are champion. Push them up, we Поднимите руки. Те, кто считает, что сегодня пара случится, сложится. Честно, вот учитывая, что уже 5 лет работаю с молодыми парами, даже если вдруг вы не так выбрали, я вам прям рекомендую пообщаться. Конечно, Роме хотел бы пожелать, чтобы он нашел свою пару, но сегодня, я думаю, пара состоится. Это я и Жасмин. Я уже с самого начала распределила.
Вот, ну уже эти варианты сказали. Мне кажется, хорошие шансы у Жасмин и Мадина. А почему? Они любят кошек, если я внимательно следила за событиями, и готовы заниматься экстремальными видами спорта. Будем смотреть катулочку. Давайте смотреть, давайте посмотрим. Ты будешь доставать и зачитывать. О. Я буду зачитывать, да? Давай. Первая записочка с именем. И у нас Мадина и Диана сюда. Какой сертификат? И Влад, забирай Жасмин. Ты думаешь, мы проверить должны их выбор, их чувства, да? Да нет, мы просто должны узнать, кто понравился нашим зрителям. А, вот так. Вот так. Я так думала, 2 ужина. Тебе Амур отдельно скажет спасибо. На одном ужине сэкономим. Итак, после ваших аплодисментов, понимаете, стучим, кричим, хлопаем. Мы выясним, тихо, какая пара будет здесь красиво, гламурно отдыхать. Жасмин и Влад. Что за пару? Мадин и Диана. Я желаю каждой девушке здесь в зале, чтобы ее любимый мужчина всегда ей говорил: самая моя. А вы, дорогие мужчины, помните, мы так любим красивые слова, поэтому просто выучите эту песню для нас. Всем любви во всем, каждый момент вашей жизни, в работе, дома, на отдыхе. Тогда все будет амурно. Ура! Прошу! И Наталья Метель, которые верят в любовь